Добрый день, друзья! Представляю на ваше рассмотрение отопительную печь для загородного дома. Может отапливать помещение до 100 квадратных метров. Основой печки является топка, так называемая кассета. Воздух забирается отсюда, горячий выходит оттуда. Есть холодная камера для противопожарной безопасности. Печь способна работать в двух режимах: летний ход и зимний ход. Во время летнего хода вы просто наслаждаетесь огнем и, так сказать, топите улицу. Вот. Тут есть две задвижки. Вот, задвижка летнего хода и зимнего. Когда вы закрываете вот эту задвижку, дымовые газы начинают поступать в отопительный щит. Вот он сзади находится. Это финишная задвижка. Прочистные дверцы. Также есть возможность отапливать второй этаж. Вокруг кассеты поставлен короб с воздуховодами, которые подают тепло на второй этаж. Так